Вы слушаете канал Жаш.Клаб. Я знаю, где умирают бабочки. Глава 4. Сквозь стуки. Темнота была неполной. Ее разделял на две темные части тонкий луч света, в котором пылинки кружились и медленно оседали. Воздух казался спертым, не давая сделать полноценный вдох всей грудью. Лиззи очнулась от острой головной боли в левом виске. Это словно раскаленная игла с загнутым концом вонзалась в мозг и поворачивалась там на 180 градусов. От этой боли девушка зажмурилась и с силой сжала зубы. Когда разум начал осознавать, что происходит, то подал команду телу встать, но не получил никакого результата. Девушка была связана по рукам и ногам. Только губы были свободны, но какие бы движения они ни делали, из горла не донеслось ни звука. Легкие резко выталкивали воздух из груди, сопровождаясь только слабыми хрипами. Этот факт напугал Лиззи еще больше, чем непонимание того, где она и почему здесь оказалась. В панике девушка начала биться, как рыба, выброшенная на сушу, по лицу потекли слезы. Плечи и колени ударялись об узкие стенки по бокам. Желание освободиться путало мысли. Минут 10 спустя, когда силы на борьбу почти закончились, она вспомнила о том, что говорила ей старшая сестра. Холодный рассудок и твердые решения помогут в любой ситуации, какой бы гадкой она ни сложилась. Первое, нужно перестать паниковать. Второе, нужно освободить руки и ноги. Третье, постараться вспомнить, как она сюда попала, и что произошло с ее племянницей. Четвертое, оценить противника и понять, как можно сбежать. Этих 4 пунктов пока хватало, поэтому Лиззи вдохнула как можно глубже, несмотря на то, что это было очень сложно, и попыталась расслабиться. Так, подумала Лиззи, теперь нужно аккуратно пошевелить руками, и понять, в каких местах веревка слабее. Самое сложное все еще оставалось в первом пункте. Паника так и подбиралась со стороны затылка, хватала холодными пальцами за голову и проникала острыми иглами в мозг. Дыхание сбивалось, если бы девушка могла кричать, то от ее крика переполошились бы даже в аду. И в какой-то момент удача повернулась к ней лицом, и правая рука девушки освободилась, чем ее несказанно обрадовало. Главное, не поддаваться панике, думала Лиззи. И чем больше она старалась успокоиться, тем сильнее ее накрывало беспокойство. Ведь племянница была такой маленькой, а тот человек, который похищал детей, мучил их, убивал ужасной смертью. То, что именно он похитил ее вместе с Элайзой, она не сомневалась. А также, была. Продолжение читайте на сайте Жаш.Клаб.